5 плюс 4 равно. Что? 9? Ну. 9 плюс 5. Так а куда решение? 14. И все. 14 вот сюда пиши. А вот 14 уже написано. Ты живешь одной своей любовью. Ничего не говори. У меня от одной мысли, что завтра вставать на работу. Блядь. Ты что, дебил, блядь? Блядь.